разгонять. Ладно, ржите, разгоняйте. Рукописи это что-то какая-то, мастурбация. Да кроки, Ну вот, да. только и стала записывать. Ну ладно, давайте. Здравствуйте, жители Ютуба. У нас тут духовная как бы встреча. Не, ну просто Как бы духовная как бы встреча. Как бы встреча, как бы духовная, но они На духовные, природе. как бы, и, да, как всегда. В общем, давайте что-то это культурно отдыхаем. вещи. Не культурно. Мы проявляем свою теневую Не, сторону. мы все стороны. Ой, как что-то я объелась всякого. Чувствую, надо таблеточку выпить. Интересно просто, зачем боги вообще придумали это половое размножение людей? О, понятно. Все, какая тема пошла. Ну, лучше, чем про говно. Это же довольно очевидно. Ну-ка, давай раздувай. Что-то тут странное. Это Похоже, чтобы только улучшить не генофонд. только Бог создавал, тут явно как бы демоны приложили к этому руку. или что они там Явно, могли черт, приложить. Мефистофель. Ногу, там другую. Ногу Там, приложил. но если бы оно действительно было такое, Положа ногу на сердце. все Божие, все благостные, мы бы были такими вот деревьями, тут росли бы, тут шелестели листиками, не надо было бы. А получается, где половая как бы система размножения, там и агрессия. Как говорится, живые существа, ну, начиная там с обезьянок, это уже такие павианы, которые пойти убить там кого-нибудь. Вот зачем создали Ты это? как-то связываешь, вещи, которые не обязательно связывать. То есть, если вот я вижу, вернуться к твоему несвязуемое. вопросу, а зачем половое размножение, в природе мы видим разные виды размножения. Там есть всякие без полов, там, да, которые живые Почкованием, существа обходятся. Есть, почкованием. которые без, ну, какие по-разному это устроено, короче. Но вот у человека оно половое, у многих там млекопитающих тоже, да, ну не только млекопитающих. В этом, очевидно, есть какой-то смысл Я же эволюционный. теорию Бери выдвигал, ягоды, крыжовник. почему Бог Какие сделал они несколько вкусные. полов, Вместо два пола. У них было 5 детей, все разнополые. Почему? У меня есть тоже свои ответы. И почему он сделал несколько полов? Надо сегодня, не все обратно. Конечно. Крыжовник можно не Так, переживать. мне не надо. Ну, я буду. У меня уже так в животе как-то странно. Ну, вот. Давай теорию-то я Ну, тут просто записываю. возникает сразу там вопрос там, конкуренции, все за всеми бегают. Опять-таки ты это смешиваешь, по-моему, две вещи. То есть половое размножение это одно, а всякие там вокруг него прибамбасы, там, в том числе конкуренция и агрессия, это другое. Почему мне нравится половое размножение? Все нормально. Я же, по-моему, Чё против? здесь об этом нравится. говорил, о полом, множестве полов. Не помню. Может быть, это было Пространство давно. вариантов. Ну да давай про То множество есть, полов. если бы был один пол, и мы размножались почкованием, Ну. Было бы интересно. мы бы Бога просто не поняли. Ой, а сауди А себе. через то, что есть мужчины и женщины, Берите сок. есть женихи и невесты, мы понимаем, как Бог относится К нам, к церкви, Ну, как невеста как Христова. Он к своим последователям относится. Ну да. Потому что Библия об этом говорит, что как к невесте, к церкви как к невесте. Ну да, ты мне изменила, он все, что Израиль, ты была как такая женщина, в общем, всяко там, всеми меня меняла. В религиозном смысле. А у меня есть ответы другие, не противоречащие твоему. А зачем природа так устроила? Во-первых, это способствует более быстрому развитию. То есть получается конкуренция не только за выживание, но за то, чтобы размножиться. То есть если бы полов не было, если бы размножение так легко было и доступно, тогда бы, ну, кто попал и размножался. С точки зрения улучшения генофонда это было бы хуже. Брат с сестрой. Кроме того, оно чем-то еще хорошо. Оно приятно, вот. То есть природа так устроила, что люди от этого Это удовольствие Бог так Не придумал. все, не всегда, но вообще получают. И это, получается, стимул тоже. Ну, там, Бог или природа, смотря как мы мыслим, они сделали это приятным, чтобы люди все-таки это делали. Иначе, если было бы еще неприятно, кто бы вообще размножался-то? Да, вымер бы человеческий род. Просто по чувству долга или по обязаловке, вот разнарядки, вот вам размножится-то столько Размножится. Да. Ну-ка пошел размножился, вот чтобы вдвоем вернулись, втроем. Чтобы... Берем. Себя к себе Да, по идее, Клонирование. могли бы сделать приятным там какой процесс посадки картошки в землю, да, тоже. Кому-то приятно. С может точки зрения генетики это еще интересный эффект. То есть там же есть всякие Да, эффекты, рецессивный, связанные с доминантный полами, ген. то есть которые Да. передаются именно через Ну, определенный пол, укрепление, то есть это конечно, тоже да. осложнение. Ой,